Всем привет! Это мой влог, и с вами Howleen. И сейчас я готовлюсь идти в школу танцев. Один состав. Ладно, идем готовиться. Здравствуйте, класс! Мы сейчас повторим танец, который выучили вчера. We go hide away in daylight. We go undercover, wait up the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but Молодец, класс! Теперь можете идти домой. Ставьте пальцы вверх, если вам понравился танец. Всем пока!